Ежик такой голодный, что даже ему котик не помеха. Вот как звери дружат, не то что люди. Спокойненько кушают друг с другом. Никто никого не прогоняет. Красота. А рожица такая крысиная. Наглость второе счастье. Сейчас ежик еще больше котика съест. Какой этот вкусный кошачий корм, да? А другие ежики будут бегать голодными. Зато этот нагленький будет сытый.